Привет, ребята! Сегодня мы делаем обзор на наш лес. Я не знаю, говорят, что кто-то говорит, что в нем водятся слендеры. Я не верю. Я тоже не верю. Заткнись, пошли. А я вот этот раз чуть приболел. Ладно, пошлите. Пошли. Я не знаю, блин. Говорят, что реально тут есть слендеры. Кто в них верит? Слендер — это просто компьютерная игра. Тем более... Что, подождите. Это правда? ИА. Просто разрезали. Я не знаю, зачем я разболелся. Со мной... Подожди. Со мной сегодня мой друг Матвей. Вот, смотрите, подписчики. Вон там какая-то фигня лежит. Это получается... О, кто-то базу, кажется, построил. Блин, я серьезно, я не знаю. Иди сюда, говорю. Ну подождите. Там кто-то прибежал. Матвей, иди сюда. Там кто-то прибежал. Смотрите. Подожди. Подписчик. Это что еще за херня? Я не знаю, вам хорошо видно или нет, кайфовыми славой. Гуашь? Люди, если вы прикалываетесь, это не смешно. Мы же знаем, что это гуашь какая-то. Заткнись. Стой. Люди. Там кто-то на дереве, что ли? Тихо. Мы прям в глуши леса. У нас очень гигантский лес. Подожди. У нас очень гигантский лес на 4 километра. И какой-то шум был. Хотя мы уже далеко, в принципе, ушли. А шум был именно оттуда. Блин. Ладно. И, ребят, простите, пожалуйста, я только начал вести свой канал. Надеюсь, вам он будет нравиться. Он первый раз канал, да, снимает. Думаю, вам это все понравится. Ну, вот такое. Это птица, блин. Ребята. Да, блин, птица в баре. Ну не пусть. Как будто, смотри, кто там. Кто там? Там кто-то сидит. Твою мать! Там кто-то сидел. Я честное слово говорю. Мы не прикалываемся. Вот наша, получается, площадка. Лес идет вон в ту сторону. За домами дальше идет. Он как буква Г. Ладно, ребят, не знаю. Следующий, подожди. Это Яна? Подожди. Я не знаю. Это правда? Видеоблогер должен делать обход своего дома. Я не знаю. Ну, в следующем видео выпущу. Ладно, ребят, подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Пока.